Вітаю всіх любителів спорту на обласному. Це Спорт Тайм та її ведуча Марина П'ятаченко. З вами, як завжди, о цій пирі заряд спортивного настрою. Тож ми починаємо. Розіграли медалі. Вперше у сумах відбився Кубок України з боротьби самбо та його бойового виду. Многие команды, и в том числе я, ехали сюда первый раз и не думали, что на таком очень высоком уровне будет и зал, и самоорганизация соревнований. Ну, вы знаете, все очень довольны. Это говорит о развитии Сумской области. Если уже проходят здесь такие соревнования, такой старт, это говорит о том, что э, Сумская область готова к более высоким результатам. Змагання є відбірковими на цьогорічний чемпіонат світу у Марокко. Кількість учасників, майже 320 спортсменів із 16 областей України. Змагалися традиційно у два дні. Вікова категорія розділена на дві: спортсмени 1995-1996 та 1997-1998 років народження. Наша область представила вихованці спортивних шкіл із Сум, Тиркин Дергалово та інших. Серед них відзначились член національної збірної Анатолій Мартищенко абсолютною перемогою. Також золото виборола Аліна Доценко. Другими стали Аліна Махава, Іван Сахошка, Алла Радченка, Анна Дерман та Аліна Доценко. Дмитро Нагорний здобув бронзу. Відіграли матчі шостого туру чемпіонату України першої ліги з футболу. ПФК суму вдома приймали криворізький гірник. Уже до початку гри було зрозуміло, що господарі гратимуть на результат, адже останні три гри вдома забити не вдавалося. Гості ж тиснули на захисників сумчану продовж першого тайму, але забити навпаки вдалося синьо-білим. Рука захисника гірника зробила пенальті. З точки влучно пробив Лебеденко. Другий тайм вже був надто насиченим на події. На 65 й хвилині Олександр Єрмаченко подвоїв Увагу. Після чергової атаки на ворота сумчан у карному майданчику фолить Пінчук арбітер вказує на 11 метрову позначку 2-1. Головний тренер гостей говорить: завдяки справжньому характеру їм удалося взяти в сумах результативну нічию. Креманич сумчан думки такої, попри кінцеві цифри на табло, зіграло непогано. По итогу і по результату, наверное, моя війна що я випустив футболістів, те, которые, как бы на мой взгляд, они не усилили игру, а ослабили. Для меня в первую очередь качество игры, качество игры, а потом естественно будет хорошее качество игры, естественно придет и результат. Сумчаны же после шестого тура поседают 12 ю сходинку в турнирной таблице. Наступную встречу сине-бели проводят на выезде с киевским оболонь Бравар. А от нафтавику Корнафта знову з поразкою. Охтирчана вдома приймала харківський геліос. У цілому гра була спокійною та розміреною. Втім, під кінець першого тайму нафтовики активно пішли у наступ. Гарними проходами до воріт відзначились Антон Савін та Ігор Прокурор. Втім, від голу харків'ян врятував голкіпер. Друга половина була більш насичена боротьбою. Утім, здавалося, що в цій грі глядачі голів такі не побачать, а рахунок таки залишиться 0-0. Але ситуація змінилася, доданий арбітром час. Гості впевнено пішли у наступ та розіграна комбінація з кутового видалась результативною. Вадим Аболенцев влучно посилає м'яча у сітку воріт нафтовиків. Після зіграних шести матчів чемпіонату охтирчани посідають шосту сходинку таблиці. Наступний матч нафтовики проведуть на виїзді 6 вересня, в гостях у Тернопільської Ниви. Другій лізі України сумський футбольний клуб Барса вдома грав із херсонським кристалом. У цьому матчі сумчанам вдалося перевершити самих себе, хоча на початку все було не так позитивно. У перші 20 хвилин південні гості міцно притиснули господарів до своїх воріт. Та все ж наприкінці першого тайму, після вдалого навісу зі штрафного від Сергія Жиловця, Олександр Ярошенко головою вколотив м'яч у ворота досвідченого Дениса Каспировича. На 35 й хвилині Віктор Коровіков отримав передачу з правого флангу від Сергія Бабиніна. Обіграв. На своєму шляху захисника та точно поцілив у дальню кутворіт. Так рахунок став 2-0. Много времени прошло, хотелось забить, уже. Чуть начал переживать по этому поводу. Мы в целом мало забиваємо. На подачі должен забивать. Спасибо моїм ребятам. Сьогодні допомогли мені. Це забів багаторів для них. Спасибо болельщикам. Далі на барсу чекає виїзд в Одесу до дев'ятої команди першості Реала Фарми. Здорове харчування гарантія спортивного успіху. Що ж потрібно їсти, аби організм функціонував правильно при фізичному навантаженні? Вам розповість Спорта. Рациональное питание, а значит правильное питание, гласит о том, что все нутриенты должны приходить в наш организм равномерно. И вот среди всех правильных нутриентов – это белки. Без них жизнь невозможна. Это тот строительный материал, тот кирпичик, который состоит наша клеточка. И вот много белка, от 15 до 20 процентов – это в мясных, рыбных, молочных продуктах и яйцах. Среди мясных продуктов мы выделяем на первое место мало жирные, где жирность будет валировать от 1 до 20%. Это мясо, Птицы, короля, индейки, говядины, телятины. В свинине, смотря какая часть, будет от 20 до 50% жирности, а значит этот 100-граммовый кусочек будет иметь от 300 до 500 калорий. Поэтому кто следит за своим весом, должны понимать, что сильно жирная свинина не особо приятна для организма, потому что поджелчная железа не любит много жира. Далее мы говорим о рыбе. Вот как раз в рыбе нас рыбий жир не пугает абсолютно. Хоть 1% хекментай, хоть наша речная 5-8% жирности, всего лишь до 200 килокалорий. И даже начиная от сельди и выше жирные сорта рыбы нужны нам, потому что класс омега-3 жирных кислот имеется и он нужен нашему организму нужен для сосудов для мышц для сердца укрепляет нашу иммунную систему это все делает омега-3 класс жирных кислот поэтому главным образом рыба нам нужна 2-3 раза в неделю но главное что мы их будем не жарить, в жиру и обволакивать муке, а именно тушение, отваривание, запекание в фольге, барбекю. Такие же операции мы можем сделать и с мясными продуктами. Потому как Низкая калорийность нам более интересна для организма, чем жиры, которые мы будем жарить на сковородке. Вот именно принципы правильного питания гласят о том, что технология должна быть правильной, а это значит отваривание, приготовление в мультиварках, пароварках, вот, тушение даже в любимой сковородке, но главное, что без любого жира. На следующем месте у нас стоят яйца. Это правильный, абсолютно правильный белок. 12% хорошо гармонирует с 11% жира. В одном яйце 80 килокалорий хорошие витамины А, Е, Д, все жирорастворимые витамины есть. И тот холестерин, который находится в яйцах, нас не пугает, потому что есть антагонист лецитин, который его убьет, опять-таки, при правильном употреблении. Это и в смяточку, вот, и омлетиком, кто может гоголь-моголь приготовить. А вот в крутую холестерин, конечно, остается, а лецитин погибает. Творог – уникальный продукт, очень уникальный, потому что белка аж 17 грамм, жирность может валировать не только от единички, и пятерка, и даже девяточка. Это все лишь 120-150 килокалорий в 100 граммах. Поэтому творог нужен и младшим, и старшим поколениям. Его надо от 100 грамм употреблять, и будет все в порядке у нас и с кальцием, и с фосфором, и с тем же самым белковым составом. Потому что слово белки – это не просто 5 букв, это аминокислоты, которые играют важнейшую роль. И переваривание пищи, иммунный фактор. Здесь и усвоение витаминов, и выработка ферментов и гормонов. Это все делает вот эти четыре основные продукта белковые. Далее у нас стоят жиры, которые занимают 20-30% в нашем рационе, но они должны быть правильными. Вот половину жиров мы возьмем в этих белковых продуктах, а половину мы, наверное, то, что мы с вами, наверное, перепиваем и переливаем на сковородках на наших. Вот жир правильный растительный, то, что нам дала природа. Это семечки и первый отжим. Вот в семечках 700 калорий, конечно, хорошая жирность, вот, но хороший белковый состав, 20% всевозможных аминокислот, вот, и углеводов нету, но помним о том, что действительно калорийность высока. До 50 грамм мы можем одолеть этих семечек или орешек. А вот первый отжим, который выходит, растительных масел, любой, хоть подсолнуха, кукурузная, оливковая. Они имеют свои классы омега-3, 6, 9. Все эти классы жирных кислот есть. Но помним, что в первом отжиме или в нерафинированном масле есть вот этот лицетин, который как раз и борется с холестерином. И углеводный состав составляет у нас 50% в нашем рационе. На первом месте стоят зерновые, хотя все каши высококалорийные. 300 и более калорий в любой каше. На порцию мы используем 50-60 грамм сухого вещества и получаем 200 граммовую порцию для тех кто за своей фигурой может оставить половину всего лишь этой порции вот и дальше каша будет гармонировать с вашими белковыми продуктами и рядом конечно же будут овощи и фрукты вот углеводов много конечно стопроцентно процентов сахарозы это в сахаре это абсолютно мы говорим бесполезный и быстро растворимый э, вот углевод который быстро нам дает энергии почему наши данные любят шоколад и все кондитерское потому что это быстрое всасывание быстрый взрыв вот выработка серотонина а вот мужчины правильнее делают тот белок триптофан который находится в мясе вот он и стимулирует выработку серотонина поэтому мужчины наши часа три будут довольны от употребления большего мяса чем сладостей. Поэтому вся кондитерская промышленность поставлена на именно вот высококалорийных продуктах, те, которые, может, и мешают нашему организму. Все мучные изделия более 300 калорий, все кондитерские конфеты, шоколадные особенно, 500 и выше калорий. Поэтому помним и об этом. Съели один леденец – это 10 минут зарядки. Съели один шоколадный конфет – это уже 20 минут зарядки или 10 минут бега. Спортсмены каждый по-разному питается, так скажем, в зависимости от э, вида спорта. Э, вот, ну приоритеты, конечно, ставятся на белковое питание. Спортсмены очень часто, особенно те, которые там работают на наращивание массы, на ну, там и так далее, э, очень часто, так скажем, сидят на углеводных диетах, которые э, за собой как бы понимается то, что нужно питаться в основном белками. Ну, как бы углеводы, соответственно, нельзя исключать полностью, Ну, как бы основной рацион составляют все, что имеет в свой состав белки. И, соответственно, конечно, переходят на шестиразовое питание в день. То есть, если ты этим занимаешься, ты занимаешься и отдаешься этим полностью. Это те же протеины, те же аминокислоты, там, разных видов аминокислоты. Если нужно, так скажем, убрать жировую массу, то это как все разные рода сушилки, как их называют, и самые обычные, там, или карнитин, который способствует жиросжиганию. Вот. Это как бы относительно, ну, допустимые добавки, которые, в принципе, если ты занимаешься даже просто непрофессиональным спортом, они достаточно ну, помогут тебе, во-первых, не истощать организм в тренировочном процессе, если ты хочешь себе там либо красивую фигуру, если это бодибилдинг, вот, либо же, конечно, ну, не дадут спортсмену себя просто уничтожить на тренировках, потому что Спорт высоких достижений требует жертв, и ты работаешь на износ. Работаешь на износ во всех планах в физическом, в моральном, то есть и поддержка нужна обязательно, без этого никак. Если составить цикл питания, к примеру, на месяц для спортсмена, который непосредственно, грубо говоря, себе зарабатывает на жизни этим, то есть профессионального, будь то там атлет, либо это будет тот же бодибилдинг, то э, это достаточно. Сейчас это достаточно крупная сумма. Если вот полноценно составить себе рацион питания, поговорив там с диетологом, либо же просто ты смотришь в интернете, составил себе рацион, ты его додерживаешься, и в этот рацион ты включаешь в себе биодобавки, то это порядка выйдет пару тысяч точно. Вот, гривен. Вот. Если этим заниматься конкретно, и в зависимости от того, какую ты фирму выберешь производителя, то есть отзывы, и, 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 и какой тебе подходит. Не каждому ну, человеку подходит то, что подходит другому. На этом мы с вами прощаемся. До наступного тижня. Залишайтесь спортивными. Хай щастить.